Добрый день. Здравствуйте. У нас сегодня вторая процедура, да. Что было и как вы сейчас чувствуете? Были головные боли, был шум в ушах, очень болела шея, пекла спина. После первой процедуры все это сразу прошло. Чувствую себя очень хорошо, и я очень рада, что я попала сюда. Думаю, что все будет нормально, ничего не будет дальше болеть. Отлично. Спасибо и будьте здоровы, не Спасибо болейте, вам да? тоже большое.